такие вот стуки по ровной дороге. Ускоряешься, стуки пропадают. Или их может не слышно, но кого-то пропадает. Замедляешься опять. Опять пропадает. Громко стало пряпать. Смотрим. Вот что происходит с лодкой. Она брякает по дороге всю дорогу. Все оказалось намного проще. Так, ну и вот что у нас брякало. Она вот отклеилась полностью. И вот так вот там ходила, стучала. Когда медленно едешь, она вверх поднимается и упирается там в суппорт. Тык-тык. Потом обратно вот так тык-тык. И стук. Когда едешь назад, задним ходом, она почему не стучала, долго не могли понять, что это такое, пока колесо не сняли. Зад она не могла ходить вниз, только вверх. Так что вот такое. Ну, долго я так ездил. Не знаю. Стуки эти пока уже не надоело, начали разбираться. Колодки не менялись, ну, то есть с 18-го года, как машина была выпущена, никто их не менял никогда. Сегодня уже 25-й год, 101 тысяча пробега.